Что может быть лучше с утра, чем вот такой шашлычок, цашейка, замаринованный на немножко винном уксусе, на яблочном, на настоящем, со специями, немножко соли, капля лимона, выдавлен сюда лимон. И вот так это выглядит. Еще не знаю, ну, наверное, 10-15 минут. У нас 4 килограмма мяса, компания, и будет вкуснотища. А чем вы занимаетесь в свою субботу, в свой выходной? Наш выглядит именно так. Если ваш выглядит не так, не пишите мне. Всем гарної суботи, гарного дня і приємних запахів та смаків.